22 года почти каждый день на могилу к сыну Низами Мехтиеву приходит мать. 7 лет траура, а теперь вся жизнь этой женщины проходит здесь, у надгробной плиты. Великий подвиг ее ребенка не в силах утешить горем убитую женщину. Ее сын трагически погиб во время Остино-Ингушского конфликта. Спустя столько лет мать так и не научилась радоваться жизни. Я уже со свадьбы выходила, чтобы их не расстраивать. Думаю, чтобы не портить им настроение. По сердцу не главное. Далекий 92-й год сегодня воскрес в памяти осетин. 22 года назад разгорелся очередной осетино-ингушский конфликт. С чего началось противостояние двух кавказских народов, точно сказать мало кто берется. У каждого есть своя версия и доказательства правоты. Последняя агрессия произошла в ночь с 30 на 31 октября 92 года. Ингушские бандформирования напали на остинские селения Октябрьское, Камбелевское, Дачное и Куртат. В результате боевых действий погибли более 1000 человек. В больницах оказались сотни раненых. 13 сел пригородного района были разрушены. За нас, за нашу жизнь, за то, что мы сейчас жили, спокойно отдавали жизнь наши отцы. И это забывать нельзя. Нужно хранить память, но не считаю, что нужно прям вот агрессивно относиться к тем же самым ингушам. Надо дружить, сохранять мир во всем мире, но память об этом должна оставаться. Курсанты исполнили ритуал «Живой коридор», где проходили все люди к возложению цветов, к памятникам павшим в этой войне. Также поставили часовых у памятников. Сегодня по случаю 22-летия Остино-Ингушского конфликта матери, похоронившие своих сыновей, школьники, курсанты, представители власти со слезами на глазах вспоминают те страшные дни. Участие в траурных мероприятиях принял глава Северной Осетии Таймурас Мамсуров. Он возложил цветы к каждой могиле на мемориале славы. Казаки также принимали активнейшее участие в отражении ингушской агрессии. И для нас это событие памятное в негативном, как говорится, плане. И мы всегда чествуем тех, кто погиб, отстаивая территорию Осетии от ингушских агрессоров. Накануне все покинули территорию города, забрали все ценности, и на следующий день началась агрессия. Все мы об этом знаем, это свежо в памяти, и мы этот день помним, дабы не случилось подобное впредь. Банальные слова, что время лечит, никак не укладываются в голове матери. Она отказывается бороться с горем и продолжает нести живые цветы к могиле. У Низами Мехтиева остались жена и 2 детей. Женщина каждый день молится, чтобы ее внуки никогда не знали, что такое война, которая так несправедливо забирает близких тебе людей. Елена Черенкова, Сабина Алборова, Михаил Безуглов, Осетия ТВ.